Смотрите, я сейчас прохожу мимо секс-шопа, интим-магазин. И тут висит такой плакатик: "Купую полуничці, допомагай ЗСУ". Вот так вот. Сейчас около 2 часов дня, очень жарко. Но даже на лодке еще кто-то плавает. Последние дни лета. Через 10 дней уже осень. Но ничего страшного, мы не будем унывать, мы будем стараться находить радость даже осенью. Будем делать это вместе. Я буду снимать видеодневник со своими переживаниями, эмоциями. Кувшинки уже почти отцвели. Еще некоторые остались желтенькие, а таких красивых розовых, беленьких уже нет. Зато жабы есть и лягушки. Это тоже плюс. Сегодня воскресный день. Очень много, несмотря на жару, очень много людей. Кстати, видела вчера, забыла вам рассказать, трамвай с людьми в 2 часа дня, который проезжал мимо центрального рынка. Несмотря на страшное пекло, трамвай был битком забит. То есть люди все равно ездят по своим каким-то делам, за продуктами, кому куда. Здесь почему-то вся речка заплыла тиною, затянулась ряской, зазеленилась все уже. И уточка одна плавает одиноко. Какая красота, да? Кому нравится, ставим палец вверх. Очень красиво. Плавают люди. Я, правда, не совсем понимаю, каким образом они плавают по такой жаре. Очень жарко. Палящее солнце, но влюбленные парочки плавают на лодках. Кстати, раньше там давали зонтики с собой. Может быть, и в этот раз дали, а может быть, не дали. Трудно сказать. Такое прямо спокойствие. И кто-то чихнул. Будьте здоровы, незнакомец. Здорово. Там открывается, кстати, вид уже на начало одной из моих любимых улиц. Здесь есть здание конца 18-го, начала 19 века на улице. Ну, кто из харьковчан знает, тот знает, что за улица. Кстати, там проживала одно время художница Серебрякова. Слишком часто мы ее упоминаем в своих видео. Но будем рассказывать и о других известных харьковчанах. Кстати, там вон фотосессия у людей. Мужчина прямо залег, чтобы красиво сфотографировать свою девушку. Все фотографируются. Конечно, такое сейчас время, все красивое, хочется все запечатлеть, сфотографировать. Раньше вот здесь часто, и мы тоже, и другие харьковчане, устраивали пикники на траве.
Брали с собой какие-то вкусняшки, ну, жарить здесь, естественно, ничего нельзя на этих газонах. Ну, можно было взять уже с собой, допустим, пиццу или фрукты, или арбузик, или ягоды, ну, в общем, что-то вкусное. Здесь покушать, полежать. Здесь очень много всегда было людей с пледами, с подстилками. На них отдыхали. Сейчас, конечно, все реже и реже такое встретишь. Когда, кстати, Амирану было месяцев 7-8, мы здесь тоже, я выносила большой плед, и он здесь ползал. Когда еще не ходил. А пошел он, кстати, у меня есть видео, пошел Амиран в 7,5 месяцев. Нора пошла в год. Но зато Нора начала раньше разговаривать. Так, друзья, я уже дома. Как вы видели из первых кадров, я шла домой, сняла немножечко для вас атмосферы города. Жара неимоверная, я об этом уже говорила. В общем, я потом еще зашла проходя мимо парка, я зашла в магазин. Я уже не снимала, у меня не было сил совершенно снять, что я купила, могу рассказать на словах. Я купила четвертинку арбуза. У нас, кстати, все, кто переживает, очень часто мне люди пишут, да как ты можешь вообще покупать нарезанные фрукты, они грязными. Нет, ребят, все нормально, моется арбуз, режется чистым ножом, заматывается в стрейч-пленку. Все хорошо, не переживайте, пожалуйста, все чисто, все стерильно. У нас это практикуется, потому что, ну вот представьте, огромный арбуз, допустим, на 10 килограмм. Бывает и на 12, бывает и на больше. Я его не в состоянии сама донести домой, понимаете, да? Это тяжело, тем более у нас так особо не любители арбузов. Ну, мы любим, ну там целыми арбузами никто не ест, поэтому это очень удобно. Взять четвертинку или половинку. Еще я взяла творог, сметану, мороженое, батон и сырочки. В Агромоле, потом еще заходила в Агромол. Так что вот такой вот набор продуктов. Сейчас пришла, Норочку уже покормила, а Миранчик спит у бабушки. Еще надо сходить, забрать Миранчика. Хотела вам рассказать такие истории. Во-первых, ко мне сегодня приходили подписчики. Это всегда очень приятно, новые знакомства, замечательные люди. Не перестаю удивляться, насколько добрые, положительные. Мне нравится, мне очень нравится, когда ко мне приходят подписчики. Я вообще люблю знакомиться, люблю общаться, люблю хороших людей. Также сейчас вам расскажу удивительную историю, которая сегодня произошла. И нужно верить в чудеса, обязательно верить. Кто верит, во-первых, кто ищет, тот обязательно найдет. И кто верит в светлое, доброе, в чудо, с тем чудо и случается. Это действительно уже испытано и не один раз. Поэтому рассказываю. Во-первых, мне одна подписчица написала, что она вдохновилась моим сегодняшним утренним роликом. Кстати, кто не смотрел утренний ролик, обязательно посмотрите. Надо мной летает муха. Надо ее изловить. Посмотрите обязательно, кто не смотрел утренний ролик. Вот она вдохновилась утренним роликом и пошла на местную барахолку у себя в городе. Присмотрела красивые сервизы, открытки. В общем, я очень рада, что у меня получается кого-то вдохновить на поиски. И еще ко мне сегодня приходил мой знакомый, он тоже увлекается покупкой каких-то старых вещей, интересных, красивых для души. И вот он сегодня приходит уже в конце дня и говорит: я совершенно не собирался сегодня на рынок, очень жарко, но я посмотрел утренний ролик, оделся и пошел. И вот он достает из сумки вазочку, которую ему сегодня удалось купить. Удивительная вазочка, просто это так повезло. И я вам хочу сказать, что неважно, действительно такое происходит, в какой период человек придет на рынок. Бывает, кто-то ходит с 4 утра и ничего не может найти, а кто-то приходит в конце дня и находит такой клад, который до него проходили там 100 мимо антикваров, и никто не увидел. Как это происходит,
Это удивительно. А, Муха настолько обнаглела, что села ко мне на экран телефона. Да, от жары, наверное. Так вот, старые вещи выбирают себе новых владельцев. Как это происходит, непонятно. Можете верить в это, можете не верить, но это действительно факт. Допустим, я не увидела сегодня этой вазочки, и со мной случались такие чудеса, когда передо мной прошло очень много людей, которые разбираются, знают и понимают, а потом прошла я, и я увидела среди кучи хлама вот какую-то уникальную вещь. Вот так вот сегодня было и с этим человеком. Я очень за него рада, когда увидела. Во-первых, фарфор — это такая для меня тема. Я очень люблю фарфор, я очень люблю старый фарфор. Поэтому красота неописуемая, с ручной росписью. Для кого-то мелочь, но для нас это, конечно, очень интересная вещь. Поэтому ищите обязательно и верьте в чудо. Кто верит в чудо, с тем чудо и происходит. Вы знаете, со временем люди вырастают и перестают верить в чудо. Вот в детстве дети верят в Деда Мороза, а потом случается так раз, и перестали верить в Деда Мороза, они начинают думать, все, подарки приносят родители, верить в чудо уже не обязательно, чудес не бывает, на самом деле это такое огромное заблуждение, перестать верить в чудеса. Я вот сейчас Амиранчика, когда укладываю спать, я говорю, засыпай скорее, придет добрый волшебник Оля Лукой, раскроет над послушными детьми, он раскрывает красивый цветной зонтик с прекрасными снами, а над непослушными черный зонт с дождем такой. В общем, вы поняли. Черный плохой зонт. Но я всем желаю, чтобы со всеми, над всеми, это муха, желаю всем, чтобы над всеми только добрый волшебник Оля Лукой раскрывал цветной зонтик. И чтобы вы всегда находили удивительные вещи, не переставайте верить в чудо. Всем хорошего, доброго, тихого вечера. Сладких снов, кто будет смотреть уже перед сном. И всего самого доброго.